волонтеры, я думаю, это люди, которые помогают людям. Я люблю помогать людям. И это такая мероприятие, БРИКС, мне очень нравится. Общаться с людьми из других стран. Я думаю, это очень важная организация, которая влияет на человечество. Такая, Бразилия, Россия, Китай, Индия, ЮАР, это, мощные вещи. Поэтому я сразу, когда слушаю это волонтерство, мне прямо хотелось тут попасть. Волонтер, это человек, который позитивный, который готов всегда помочь, независимо от той ситуации, мне кажется, он на саммите нашелся на БРИКСе, либо просто на улице. Это человек, который, действительно несет добро. Когда мы начали эту программу в сентябре, было несколько тысяч желающих. Но сейчас, конечно, по разным причинам, по объективным, по бытовым, у кого-то времени не хватает, стало немножко меньше. Почти 1000 человек сейчас активно проходят обучение для того, чтобы участвовать в качестве волонтеров в мероприятиях, которые будут летом в Уфе. Сегодня такая очная форма обучения, тренинги, 2 потока, почти по 400-450 человек. Приехали хорошие коучи, и наши местные, и иногородние, для того, чтобы наших волонтеров объединить в команду, сделать хороший такой коллектив, который будет совместно работать на мероприятиях в июле этого года в Уфе. Это мой первый опыт волонтерства. Я уже видела свою команду на сегодня. Нам сказали, что будет экшн-тренинг. У нас несколько станций будет, на которые мы будем переходить и выполнять задания. Это очень интересно, очень много новых людей, новое общение. И сейчас мы попробуем взаимодействовать в команде непосредственно, чтобы понять, как мы сможем работать на саммитах. Волонтеры, мне кажется, независимо от того, где они живут, как только человек определяет для себя, что он хотел бы быть волонтером и работать в рамках какого-то мероприятия или с какой-либо организацией, это изначально очень открытые люди, настроенные достаточно позитивно, может быть, не всегда до конца понимающие, чего же ждать, но готовы не то чтобы на все, но готовы сделать все, что зависит от них в рамках той или иной задачи, которая перед ними стоит. Поэтому впечатления только позитивные, и мне искренне радостно, что в нашей стране становится такое большое количество мероприятий, на которые привлекаются и волонтеры, которые и молодежь, и взрослое поколение. Это и возможность посотрудничать вместе, наладить вот этот контакт внутри разных поколений, а с другой стороны почувствовать сопричастность к тем глобальным переменам, глобальным событиям, которые происходят в стране на данный момент. В июле 2015 года жизнь не закончится, и есть чем заниматься и дальше, и будут и дальше большие мероприятия, и наши волонтеры будут не только в июле работать, но и в сентябре, и осенью, и в следующем году. Мы уже наметили ряд мероприятий, где мы обязательно будем их привлекать.